Доброе утро, Иван Несторович. Доброе утро, Светлана. Вы не забыли сегодня у Федора Викторовича день рождения, так что придется задержаться. У нас в буфете маленький фуршет. У вам любимый номерок две шестерки. И спасибо большое за хорошую новость с самого утра для Светы. Так, Светлана, я не понял. Это с каких это пор день рождения Федора Викторовича у нас плохая новость? А с тех пор, как вы начали гулять его у нас в буфете. От що не можна, як всі нормальні люди, вдома щось приготувати вкусне. <рес> Кстати, в мене є рецепт печоночного торту. Йому не треба. Можна подумати, що не чоловік не їсть печоночний торт. Алло, <рес> дівшка, доброе утро. Будьте добрі, в три часа ночі, сьогодні к парламенту. Якби мені треба було міліція, я б туди і дзвонила. Я цифри не путаю. Так. Да. Знаєте що? Давайте лучше три, що вже наверняка. вірніка. Света, доброго дня. Доброго дня, Петр Арсінтівич. Я щось не пойму, дивлюсь на вас. Ви сьогодні кіндер сюрприз чи чупа чупс Ну, щось таке нарадне. Да. Це дня рожденьте Федора Вікторовича, так? Да? В нього день народження. Коли? Ну як? Сьогодні. Так. Ви за цвітами? Піду куплю екібану. Ой, правильно, знаєте що? Відсидіться лучше вдома, а то буде, як в тому году. Панапиваються, відберуть і давай гасать навколо парламенту. А ви бігайте за ним як дурачок в шлемі. Світом. Так ну все, Андрій Вікторович. Сдавайтесь. Все. Почекайте, Джулия Владимировна. А я ось так. Да что вы бегаете туда-сюда? Не можете никак определиться. Все да. равно уже цейтнот. Який цейтнот? Сейчас будет мат. Держите себя в руках, Джулия Владимировна. В конце концов, вы же женщина. Ну, ну цейтнот так цейтнот. Ого, <къем> сока денег. О, все, мій терпець обірвався. А як же це случилось? Я маю на увазі, що моєму терпінню прийшов кінець. А, Друзі, якщо до вечора коаліція не прийме антикризові закони, я розпускаю парламент і призначаю перевибори. О! От та дружище! Вот это, я понимаю, подарок на день рождения. Спасибо. Так, зараз точно будет мат. Якише же Ну, что вы ругаетесь, в самом деле. Сегодня вечером я жду вас внизу в буфете. За рюмашкой это все обсудим. День народжения? Да. Федор Викторович, витаю. <coughs> э, спасибо. Но дело в том, что как бы первым меня должен поздравить э, Ахмед Ринатович э, или сам Господь Бог. Ну, простите за тавтологию. Так, ну тоді збирайтеся і йдіть працювати. Все. Подожіть, ви ж обіщали е, партійку в нарди. Я возар міг дом. Працюємо. Як тільки що нам повідомила буфетниця, радниця спікера з питань гастрономії та кулінарії перевибори будуть. Мало хто вірить у створення коаліції. А зараз за дверима залу засідань вы можете чути голосы депутатів, які дуже гучно обговорюють ультиматум гаранта. Ниночка, да. Ниночка будьте добры э, вечерком. Ну, не белые салфетки, а бело-голубые. Все готово, Федор Викторович. Все. Спасибо, спасибо. Федор Викторович, скажите слово, скажите, перевыборы будут, чи ні? Вы знаете, вся справа в тем, что наша партия не боится никаких перевыборов, потому что мы... Э, быстренько с кем-нибудь создадим большинство, и тогда гарант со своими заявлениями пойдет в глубокую э, оппозицию. Спасибо. Федор Викторович, дозвольте вас привітати с ним на Дозволяю, Пов... дичай. чай. А вот на канапках должен быть... С вами конец, был Макс ага. Правдин, с нами. Ну вот, и все, кто приедут сегодня вечером. Если приедет посол России, добавьте еще два ящика водки. Ой, этого у меня хватит. А вы слышали, как гуляют очень богатые русские? Они вызывают цыган с медведевым. Так может и вы? Нина, вы мне лучше подскажите, что мне Федору Викторовичу подарить? Ой, ну подарите ему деньги в конвертике, а он сам себе устроит шопинг. Нина. Если Федор Викторович хочет устроить шопинг, он звонит Ахмету Ринатовичу, и они едут и покупают новые заводики, фабрички, пароходики. Ой, ну тогда национальный сувенир. Вышиванку или яйцо расписное. Да вы что? Нет, ну, я вам сколько раз говорил, что у нас в партии областей аллергия на яйца. Ну тогда я фаршированные яйца вычеркиваю. Правильно. Фу вот это я умаялся. Признаться честно, для меня это всегда было испытание. Спасибо. Да, не позавидуешь вам сейчас. Ну, конечно, не позавидуешь. Это же начинается головная боль. Столы накрой, с каждым выпей, при этом не закусывая. А потом начнутся танцы, вот это вот, не дай бог, караоке еще. А они ж придут и на всех возьмут один подарок. А, пробачьте, нагодувать потребно кожного по имену. Ну и да, тут справедливость? Ну да, ну да. Ну и вообще-то о перевыборах. А, о перевыборах. Да не боись, прорвемся. Если за нас подпишется Седой со своим блоком, то можно тогда вважать, что э, большинство у нас уже в кишене. Так что я за это даже и не волнуюсь. Вот, пожалуйста. Угу, спасибо. Ниночка, и обязательно. Только я вас спрошу, не забудьте лимонад, буратину, тортик и влажные салфеточки. А, -а, -а Цусинюк тоже будет. <laughs> Ясно. Ну, конечно, как же без него. <смех> <смех> Сигаретка не угостите. <laughs> Звиняйте это не полю. <пальте. смех> <laughs> да. А вы знаете? К вечеру не создадим коалицию. Все. Праздник испорчен. А что вы не такие за праздник сегодня? Да вы что? У Федора Викторовича сегодня день рождения. И он будет рад видеть вас на сегодняшнем банкете. Это мать в лисе сдох. Ну зачем вы так? Мы недавно отдыхали с Федором Викторовичем у вас в Буковеле. И его поразила красота ваших мест. И он так и сказал мне, ты знаешь, строчь вот если бы кто-нибудь на день рождения подарил мне буковель, то я б с удовольствием вошел с ним в коалицию. А что, Москалику? Хы? Может, и справди коалицию створимо? Ну? Створим большесть а -а -а. и возьмем быка за роги. Ну, okay. по-вашему, возьмем лоха в оборот. Так что мне передать Федору Викторовичу? А оно накидало его. Слово честного депутата. Здравствуйте. Верунчик! Да, Иван Нестрович. Верунчик, надо ехать. Нет, я не поеду. Не поеду. После последнего саммита в Звездонецке мой муж со мной до сих пор не разговаривает. Верунчик, ты не поняла. У Федора Викторовича сегодня день рождения. Вот это нет. Вот это вот я точно не поеду. Да ты не поняла. Надо собрать деньги со всех депутатов на подарок. Со спикера, с гаранта. Кто не сдаст список мне? С Владимир, в первую очередь. Ну, а вдруг у нее с утра хорошее настроение, и она какую-нибудь цацку подарит? Тогда нам всем и сбрасываться не придется. А, цацку, говорите? Так это что ж получается-то, что будут опять перевыборы? Как будто других забот для батьковщины на сегодняшний день нет. Непонятно. А, кстати, картошку по-домашнему с отбивной все будут, нет? Вот вы знаете, какая зарплата у учителей? Mm -mm. А я знаю. Я вчера познакомился с девушкой молодой э, О, на окружной. Так так? Кто ну, такое? Так вот, зарплата у учителей 750 гривен. Вот лобстер с трюфелями. Вот это классно. Простите, что что вы говорили? Я говорю, 750 гривен зарплата у учителей. Ай-яй-яй, и как же на эти деньги можно прожить? Это просто ужас. А вот вы, товарищ Камуненко, какое вино будете, красное или белое? Разумеется, красное. к чему вы спросили? Ну, просто у нас сегодня вечером будет такой лайтовый фуршетик в буфете, так что а чего? Очень смешно. У меня сегодня, между прочим, день варенья. Совсем забыл, Федор Викторович. Забыл. Вот и останешься без горячего. Федор Викторович, а вы предпочитаете автомобиль э, Ладу Калину красную или красную? Автомобиль? Да. Ого. Так я, так понимаю, товарищ Камуненко, что вы пропонуете мне наконец-то сформулировать большинство. И за это... А за это наша благодарность будет коммунистически объемной. Сегодня всем без опозданий. Дуже приемно мать исправу, сталановытою та разумную людену, такой, как вы. Спасибо. Ну, по рукам мы ж теперь одна... Одна банда, одна бригада. Одна бельщица. Жили Владимиром. Ой уж. Что ж ты так меня? Тиана Горушкина. Я Вера. Вера, ну не починай. Ты, короче, расскажи, какие у нас там новинки, что там, як там Гарант. Да, Гарант чудит, бакс нестабилен, вас вспоминают не злым тихим, но извините, нецензурным цензурным словом. День рождения. У Федор Вікторич, mm. да. так що з вас подарок, тільки не так, як в прошлом году. Mm. Нашу годинник – чудовий подарунок. Чудовий подарунок. Якщо його не класти в коробочку і не підписувати сюрприз Джулії. Федор Вікторич, потім як приложив коробочку до уха, а вона тікає. Вера, ну тоді цього разу справжня бомба. Віталік Ословський. Mm. Да, та, та, та. Це той. Mm -hmm. Заслужений артист батьківщини. І що він у нього співати буде? Що Федор Вікторович попросить, те й буде. Ой, бідний хлопчик. А може ми вашого зятя попросимо. Я тоді вже краще касету з улюбленим виконавцем. Ні, касета не підійде. А чого? Ну, бувшому гаранту бучмі. Дарували? Так йому не сподобалось. Давайте краще грошима. Віра, а в тебе от таке буває, що ти. ну, Чуєш нормально. Угу. А тоді щось таке хоп, і нічого не чуєш. Взагалі. Давайте гроші. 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 Да, и обязательно бутерброд с красной рыбкой. А вот, знаете, мне знак был. Будут выборы. Спикер брал заливное, а это к выборам. А яичница тогда к чему? Вот вы смеетесь. А я уже их податки изучила. Я знаю, что если заливное это к выборам. Шампанское к импичменту. А вот черная икра это к бюджету. Знаете что? Мы, коммунисты, и партия областей создадим коалицию. Ну что, нормальные мужики не договорятся, что ли? Да здесь только один мужик. Джулия Владимировна. А вот ваши мужики действительно когда-нибудь договорятся? Ты что кажешь, идем в коалицию? А, нехай. Только сразу попереджаю. Голова финансов наш. Потому что нам нужна людина, которая умеет... Вміє... Здравствуйте. Умеет... Эээ... Гроши делать. О, это по-вашему... Робіть капусту. Ось бачите, як ми з вами швидко дійшли к консенсусу. Ми сила. Тю! І ти москалик, по-українськи забалакав. Я здесь стояв. Ви видели, що відбувається? Вчора бутерброди секрої були гривна на двадцять, а сьогодні они гривна 40. сорок. Вы знаете, как это называется? Инфляция. Нет, это называется издевательство над народными избранниками. Они просто пытаются нас выжить. Э, пожалуйста, мне еще э, заливной язык. И, И мне язык. языка. Извините, но языка осталась только одна порция. Нет, чекайте, я первый в черзе стоял. Это, по-вашему, моя очередь. Да сейчас, это, по-вашему, гуляй вальса. Да ты! В своем репертуаре, как всегда, из-за языка не договорились. Шановні співвітчизники, в нашій батьківщині дві класичні біди: дороги та лідер опозиції з гарантом. Зараз відбувається політичний шантаж. Нам загрожують перевиборами, але грошей на них немає. Тому що всі гроші пішли на скасування цих перевиборів. Біля мене знаходиться телефон екстреного зв'язку голови уряду з гарантом Андрієм Вікторовичем. Ти додзвонився до гаранта Батьківщини. Якщо в тебе щось термінове, натисніть одиницю. Якщо це ви, Джулія Володимирівна, натисніть два. Якщо це Федір Вікторович, натисніть трішітку. Якщо ти звичайний громадянин, то звідки в тебе мій телефон? І взагалі, на даний момент, ваш абонент не може прийняти ваш дзвінок. Визю is скинуть ресіве. You call it this moment. Ось, бачите, и так уже півроку Гарант зобов'язаний брать активную участь в политичном житті батьківщини. Здрасте, можно? Вера, заходь, заход. Налякала меня. Что там за бортом? А, Джулия Владимировна чудит, Бакс нестабилен, вас вспоминают не злым, тихим, но, извиняюсь нецензурным словом. Да, сегодня у нас день рождения у Федора Викторовича. Так что вот вам пригласительный на 7 часов вечера в парламентский буфет. Ух ты! А кто цена укладенцы? Это це Анжелина У Она что будет? А Жерар де будет? суси сюси, Я вивен де Труа. Де... В 7 часов вечера наш парламентский буфет. Так что с вас на подарок. Только не как в прошлом году. в минулому році. Книга, Віра, це найкращий подарунок. Угу. Путівадітель, по западній батьківщині, якщо ти заблукав у Кірпати. Між іншим, дуже корисна річ. О, передай йому, що на одновласниках я поставлю йому п'ятірки з плюсом. На подарок скидаються всі. По скільки? Ну, хто скільки може. Я можу ще чотири роки. Отак йому і передам. Віра, не починай, бо мені ще відкривати музей кобзи в чорнобривці. Все, швиденько починаємо, бо немає часу. Давайте, давайте, хлопці, ефір. Любі друзі, мені дуже приємно відкривати цей музей кобзи в місті Чорнобривці. Саме зараз той час, коли ми маємо відкрити цей музей. І не тільки цей, друзі. Ми повідкриваємо музеї по всіх містах. Справжній політик за своє політичне життя має зробити три речі: призначити вибори, призначити перевибори та залишитися на другій сторі. Тільки б не Джулія Володимирівна. Алло. Алло, привіт! А хто це? Як хто? Федя? А что это за привет? Ой, только не начинайте, Джулия Владимировна. Кстати, а что вы делаете сегодня вечером? Ого, а что это с вами, Федор Викторович? То ничего, просто я видный парень, вы симпатичная девочка. Так я вам не девочка. Ну ладно, ладно, королева. И в конце концов. Почему между нами не может быть ничего общего? Вы про коалицию? Нет, я вас на свидание приглашаю. Конечно, про коалицию. Ведь если мы с вами создадим большинство, мы можем стать непереможной силой. Ну. Федя. Джуля. Федька. Джулька. А ты народ, не справляешь? Да. Сегодня вечером в буфете. В 7 часов. Так что ты и меня запрошуешь? Потом. Конечно. Приходи. Федька. Жулька. Федька, что тебе подарувати? О, а вот с этого места хочу немножко поподробней. За коалицию я бы хотел... Ну, не знаю, может... Тілі Ну, Добре, я піду, а то мене там зачекались. Давай. Работаємо. Як нам тільки що повідомила секретар парламенту, коаліцію все ж таки буде створено, а партія областей вже готує банкет в буфеті. Нам туди. Не довелося потрапити. Але ми домовилися з буфет е радницею спікера з питань гастрономії та кулінарії про інтерв'ю. <рив> Ніночка, скажіть, будь ласка, хто присутній на банкеті партії областей? <рив> ну, там всі свої. Це <рив> <рив> ж Федор Вікторович гуляє. Так що заходіть і ви. Там всім ради. А... А вот после коммунистов ничего не остается. Все съедают. А, -а, -а после Федора Викторовича класс. Мои домашние целую неделю объедаются. Идемте, идемте. А вот вам и сенсация. Идемте, идемте. В входят коммунисты. ты... Ну что ты творишь? Куда ты пошел? Идем, идем, идем. А вот и я! Так, я не понял. Где все? Ну, спасибо тебе, муфрич. Услужил. Вот ты мне скажи, ты куда людей пригласил? В буфет. В буфет. В слове буфет сока букв? Пять. Вот и осталось тебе жить ровно пять секунд. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Mr. Fedor Viktorovich Happy birthday to you Ну, живи, живи. Спасибо, друзья. Я знал, что вы не забудете. Створили такую мне феерию. Я это никогда не забуду. Уважаемый Федор Викторович, да. позвольте, пожалуйста, от нашей фракции сделать вам этот скромный подарок. Красную ладу-калину. Я так понял, поприличней автомобиля не было. Но главное, что красный ведь, правда? Конечно, коллега, конечно. Я могу вас теперь так называть? Ну да, но хотя вы знаете, мне всегда очень сильно подобались ваши взгляды на життя, но не политические. Фаде Викторович, поздравляю. Что Хотел что? подавать вам автомобильные права, но это уже будет коррупция. Поэтому даю вам ручный поездный на метро. Дочі він сто баксів коштує? Сока? Сто баксів. Кваще би на Будемо ставитися. Давай. Ну а наша фракція дарує вам те, що ви хотіли. Маленький шматочок Карпатських гір. Турбаза Буковель. От, підпис, вона ваша. Прошу до нас. Вот это годится. А, скажите, пожалуйста, что, что с Сулисси сдохла? Что? А, не, ну, разум нас теперь богато, и у всех нас, ну, далее вы сейчас Майдана знаете. Понял, спасибо, спасибо, спасибо. Федор Викторович, а да. сейчас наш главный сюрприз. ничего себе. Спасибо, друзья, я вообще я в шоке. Я сама в шоке. Шановный Федор Викторович, блок БДТ витает вас с днем народжения. И хочу подарувати вам этот скромный подарок. Маяток на Гавайях. Падец. Ну, чтобы вам было сховаться, где, если что. Шуткую, шуткую. Сегодня два свята, два дня народження у Федора Викторовича та у нашей коалиции между партией областей и блоком Джулии Тимошка. Здоровенькие были! це ж у нас с ним коалиция! А у нас тоже! Так что? У вас тоже! От вас же никогда нормальных подарков не дождёшься. А тут люди реально постарались. Любі друзі, я вбачаю за запізнення. Вітаю вас, Федір Спасибо. Вітаю всіх вас зі створенням коаліції. Навіть не одної, а цілих трьох. Але я вважаю, що три коаліції на один парламент це забагато. Так і що тепер делать? Я вирішив розпустити діючий парламент та призначити вибори трьох парламентів. По одному на кожну коаліцію. В який цікавий час ми живемо. Да, без так, я, звісно, дуже звіняюсь, але ви чули, що сказали гарант, а парламент розпущено, значить, не має бути ніяких депутатів. Їх пальт, а в мене повний гардероб завішано. Понімаєте? Я не буду з вами сидіти туди двох часов ночі. В мене, між прочим, теж є своя лічна життя. Я можу, тільки жити почала. А що? Короче, по через две минуты не буду в меня в гардеробе, идут до домой в гляжи. Все. Ну что, все на выборы? Так, стоп, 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 ребята, ну ну что вы издеваетесь? Ну как-никак день рождения раз в году, а перевыборы могут быть и два раза, и три раза, и больше раз. Вот это ваши слова? Да до Бога. О, вот поэтому я и предлагаю сначала на конях, а потом и, и на выборы.